Я без волнения закрыл глаза, потому что я не хотел отвлекаться, потому что я переживал по Открывая глаза, они уже повернулись, они уже смотрят на меня, это было для меня просто не... А еще публика плюс. Я им поблагодарил, вот Пузырька тоже, потому что они меня так тепло встретили, так меня поддерживали. На самом деле я не хотел я вообще не знал, что кто-то хотел привлекаться. Кому ты присвятил сегодняшний выступ? Девушка, которую я люблю, но она об этом не знает. И все мои песни от этого с того момента, как я начал петь, сочиняют только ей. Только ей сочинять. А что тебе помогло сделать выбор? С Я вспомнил, были моменты, когда в его песнях я его очень часто находил отражение в своей жизни просто выходим на сцену, и он поднимает все, потому что он умеет передать вот эти свое, то, что внутри, наружу. Я хочу научиться у него точно так же это делать, передать все, что здесь, всем людям. У меня стоял выбор перед одной мечтой и перед другой, потому что один популярный кинорежиссер, что со все пригласил на свой прием. У меня была мечта тоже получиться у него и получить боль, сделаю такой выбор, потому что эти эмоции они не перерывают. Такого я больше нигде не испытываю.